Дорогие наши самоцветы, люди, львы большие и маленькие, живые тыквы, лукус. Мы собрались здесь сегодня, чтобы поздравить Рубин и Сапфир. Два моих любимых героя, которые хотят создать еще одного моего любимого героя. Наверное, вы все знаете ее как Гранат. Она воплощение их любви. А теперь вы об этом расскажите. Я знаю, все это глупо. То есть мы были вместе 5750 лет. И 8 месяцев. Раньше мне казалось, что как-то скучно быть самой по себе, но когда мы вместе, мне даже нравится быть собой. И я хочу быть собой с тобой. И даже алмазы не разлучат нас. А если попробуют, покажем им. Рубин, раньше мое будущее было одной очевидной прямой рекой. Без поворотов до скончания времен. Но в тот миг, когда ты вытянула меня из этой судьбы и открыла мне глаз на бесконечное множество вариантов будущего, которые пронзают пространство и время, меняются и исчезают от малейшего усилия воли. Я хочу сказать, ты изменила мою жизнь. Потом я изменила твою. И теперь мы меняем нашу жизнь. Висмут, кольца! Эй, Висмут, твой выход! Рубин, берешь ли ты этот самоцвет себе отныне и навеки на всех планетах Вселенной? Беру! И Сапфир, берешь ли? Да. Ты не дала мне закончить. Я просто в предвкушении. Тогда властью, данной мне штатом Делмарва, я вас объявляю гражданином.